Алексей Фатьянов, Соловей. Соловей, Соловей, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. Немного пусть поспят. Пришла и к нам на фронт весна. Солдатам стало не до сна. Не потому, что пушки бьют, а потому, что вновь поют. Забыв, что здесь идут бои, поют шальные соловьи. Соловей, Соловей, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. Немного поспят. Но что война для соловья? У соловья ведь жизнь своя. Не спит солдат, припомнив дом, и сад зеленый над прудом. Без соловьи всю ночь поют, а в доме том солдата ждут. Соловьи, Соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят, немного пусть поспят. А завтра снова будет бой. Уж так незначительно судьбой, чтоб нам уйти, недолюбив, от наших жен, от наших нив. Но с каждым шагом в том бою нам ближе дом в родном краю. Соловьи, Соловьи, не тревожьте солдат. Солдаты немного поспят, немного пусть поспят.